Так, друзья, всем привет, всех витаю. Значит, сегодня у нас 17 серпня, так? Значит, по сроку свиноматка, ну, сейчас я вам покажу. 16 серпня у нее срок, так? Значит, а немає, сегодня 17, и даже немає молока еще. Значит, смотрите, что я в таких случаях делаю. Значит, препарат страфан. Значит, поставим ей сегодня 0,7 кубика, так, э, в течение 24 часов опорос будет. Значит, э, если не поставить эстрофан, так, какие могут быть нас? так, такая жара сейчас, да, если свинья перехаживает, очень велика вероятность, что могут родиться э, мертвые поросята. Э, поэтому, значит, не будем рисковать. Эстропан, Ну и погнали. Сейчас поставим. Набираем на 7 кубиков, значит шприц двухкубовый, тут очень хорошо видно порцию 0,7.

Полюбил я э, свиноматок так, э, из лактирующего БМВД, так на стартовый БМВД, я вам показывал так, э, значит, э, какие результаты, ну, прошли только сутки, прошли сутки, так, ну, свиноматки едят нормально, поросята, покажи, молотят тоже с кормушки нормально. Э, Поки я не бачу абсолютно нічого, ні, ні, ніхто не пропоросив, нічого. Таки наївся себе, ну покажу от це. Наївся і спить. Ну, от, собі. от ця братва, так, якби б вони були голодні, вони б всі гоняли. Тут е, пищали, кричали б розромат. Якщо поросята спят, значить все нормально у них підходить что там тоже он в той же на этой колоны тоже она он себе. и едят спят Я мы в течение 24 часов. Будет мой порос, так? Потому что у меня сейчас на данный момент молока не а уже получается один день она прохаживает. Так, апартаменты у них готовят, так, все по, по, старой наказанной схеме, так. белочка, это она наилучшая дезинфекция. Вот, а потом я беру этот, посыпаю дезинфектором клиносан. И вот такая штука классная все. Значит, э, ну, перестань. Так, э, у нас все это с Эртосаном. Так, да, я работаю, работаю с Эртосаном. Значит, за месяц до опороса э, 5 кубиков, по за 2 недели до опороса 10 кубиков. Ну, я так цепростал роботи і доводиться температура вибрати. Там, где ви берете препарат, він потребує температурного режиму. Температурний режим не видержавний, він не спрацює. А чого цесає? Інфекційні заболівання, сальмовальоз, пастерильоз, бактеріоз. Тобто е, все то так, що якщо парасята не заболіють, я вам точно можу сказати из своего свого доступу, так, що е, спасти їх нереально. ...наблюдаем, значит, viu, значит э, камера у нас... ...камера у нас, знаете, наблюдаем, так, все четко, я с телефона это все рассматриваю. ...вся территория у нас под камерами, так, телефон все управляется. ...вообще-то так ...не надо тут сидеть спать возле ней, там, круглые и держать камера все покажет и так далее. так, заехал прямо в балку, так есть тут товарищ такие у нас. решил и таким колончиком. А сколько тут килограмм? Килограмм 12 есть, да, Эрик? 10. 10. 10 килограмм. 10 килограмм. Это талисман, да? Угу. Ох, и талисман. Это не талисман, это талисманище. Всякий Це... а, вкус, так. сейчас попробуем. Так? Да, так, ну ладно, а ну давай, пробуй, нарезай. Может, он не успел. А может быть. Бомба. Mm -hmm. И это и и все на огороде, да? Хорошо. Вот это да. Красота. Спасибо, бисквит. Брат с не пришел, угощайся. Ага. Ярослав Хорошо. тоже. Это, кстати, Ярослав выращивал эти арбузы, но он не хочет попадать в кадр, да? Мы батька заснимем. Так, хорошо, ладно. Знаете, так, что -то, что -то, такого страшного наверное, Да, оно уже в процесс идет. Так, а что, куда ты ты нас привел? Так, Где? ладно. Э, в двух словах. Значит, это все бочки с медом, так? Забыть. А ну давай одну открыть. Там уже кто-то люди будут дивиться, там захотят медом. Да, вот это оно. Вот это и есть натуральный мед. Сам ага. бачу, я пчелки его насылы. Так, да. ладно, хорошо. Это тоже будешь открывать? Я посмотрю, в каком состоянии бы я закрывал. Так. Чего обрел это... не Ага. Да это еще бомба. Вот это мед. Готовимся. Да Продажи. Это тоже полно, да? Ну да. капец а это с чего это а это? разные травы подсолнечник сафора и разные травы донник короче самые полезные? да ассорти как ты говорил? так ладно закрывай хорошо чтобы муравьи сюда не залезли правильно? ну да так ладно хорошо давай с этой кладовки выйдем сейчас на да. Так, Аккуратно, потому что продукт очень ценный. Так, сейчас переливаем мед, да, в этот, в баночку. Ох ты что! Да вот это надо. А пальцем можно? Не -а. Пальцем нет, потому что. Можно остаться без пальца. Да. Мед надо... мед до такой степени вкусный. Конечно. Уже инвалиды есть. А да не дай бог. Аккуратно просто аккуратно короче мед, не мед, а божий дар слеза пчелки трудятся ну трудились, сейчас же отдыхают да? или еще носят на зиму уже себе носят ага. основной медонос уже закончился, закончился да. даже видишь пчелка вот прилетела побачила, что мед забирает О, красота Так, в принципе, такого меда получается... Э, так, а ну Виталик в двух словах. Так, получается все властных пасеки. Помните, мы, э, я вам показывал э, пасеку так на пасека на, на рапсе там видео называется. Э, ну я пчелки як, як сработал. В этом году прекрасно сработали. Довольно таки удачно, несмотря что была сильная жара. Но, многие жалуются, что как бы. Да, жара была большая сильная, но прошел дождь в нужное время и. Короче, и меда есть хватает, и да, меда валом. Есть хватает, слава Богу, да. Так, э, дивиться, там э, показывал, да, я в, кладов... в кладовке, так, ну, человек заготавливает, там у него пасека все работает, серьезный подход и так далее. Не, не первый год. Значит, меда есть валом. В принципе, э, мед, значит, без всяких там. Добавок сахаров і так далі. То есть то, что пчелы принесли природный дар, да. Yep. Вот. Принесли нектар, переработали його в мед, і вот такой результат есть. Значит, дивите, всі ті, кому надо хороший мед, так значить по нормальной доступной цене. Диктуй свій номер телефона. 097. 097-510-48-95, зовут Виталик, значит звоните в любое время и буду вам счастье, хороший мед доставляется любыми вариантами, и по новой почте, и в общем, ну договориться можно с тобой? Конечно, А торговаться? И торговаться, конечно. Вот так что еще надо? Да. Так, друзья, как-то так, сегодня заехал я в прямую балку, так, э, до товарища, значит, э, ждем опрос нашей сыноматки, там, я думаю, по камере вроде бы все нормально, но начинается чуть-чуть такая суета, движение, потому что эстрофан уже начинает работать, вот, э, ну... Заодно и арбуза поел, и так. Арбуз классный, хороший сорт, э, талисман, ну вообще обалденный. Ну, то не талисман, талисман еще настоящий. Друзья, як то так, будьте с нами. Э, всем миру и добра, всем великая подяка, кто нас дивится, пишите, комментуйте. Всем пока, до встречи на канале.